Приветствую, многоуважаемые мозоли на пятках. Сегодня мы из всех сил постарались исполнить стратегию под названием «Ты чё, хуесос? Лови репорт». Для этого нам необходимо взять гномика с прицелом с автонаведением на яйца. Прицелиться оппоненту точно в глаз и нажать на спусковой крючок. Но для того, чтобы он обалдел нахуй с такого поворота событий, в карманы гномику мы положим молоток, которым он будет колотить своих противников прямо по яйца. Заебало, ты уже сдохнешь. Ты чё, долбоёб? Чё? А чё не нравится? Ё-моё, бля. Стоп, куда? Я куда? А, Чё, она в кино с парнем собралась? мамки твоей, бля. Да ладно, мы ж в России живем, это нормально, что ты начинаешь. Ну слушай, в действительности мы очень даже неплохо можем, поднасрать им. Я вот думаю, вот этот аспект, он нужен мне настолько, насколько нужен, или все-таки взять на шрапнель? Бля, шрапнель очень сильная. Но этот аспект, в принципе, крутой. Ну против Не пуджа знаю. как будто хочется все-таки левый аспект, потому что, я его мать. Извини, Коля, я пернул. Ты, наверное, не слышал, но я извинюсь, блядь. Буду хотя бы с собой честен. Короче, надо оправдывать название рубрики, и когда происходит реализация страты, говорить «Дрочняк, дрочняк», вот так, короче. Я думаю, это сработает положительно. Мне надо сперва не вхуело чем-то обдолбаться, чтобы так говорить. Да? Да я могу так говорить и не обдолбанным. Осуждаю наркотики. Ебать, состав говна, конечно. Ну что ты начинаешь сразу с нулевой, блин, я не понимаю. У всех, типа, свои роли в команде, понимаешь? Вот я дизморалер. По-моему, ты сосешь мой пенис, блин, периодически. Ну, что в этом такого, я не понимаю. Да меня это не дизморалит, меня это эголифтит. Че, я думаю, в Райсбенд, ПТ, МОМ и Башар. Охуенно. Я, если честно, не понимаю, в чем заключается твое недовольство прямо сейчас. Но я, в принципе, уже на плюс морали готов разваливать чердаки вообще ебаным аддоном. Время пострелять. Да как прикрутить доту? Она мне надоела такой громко, блядь. Ладно, я общий звук прикручу. Общий прикрутить, блядь. Ой, дебил. Иди нахуй, понял, блядь? Невидно. Я проснулся полчаса назад, ты че ебать ты, блядь? Нихуя, блядь. Получается, Как прошел мой день? Посетил столицу Рима, отъебал папу римского, потом он меня отъебал. О, вообще-то я ревностный католик. В смысле, ты ревнуешь к католикам или ревнуешь католиков? Блять, пошел на. Я в доту со звуком не играл где-то года 3, наверное. Я сейчас включил звук вот вчера, и я оказывается, есть звук, когда тебе накапывает голда на предмет в быстром закупе. Да, еще есть звук, знаешь, когда за яйца себя трогаешь, тоже есть звук такой, достаточно характерный. Нету. Блять, ты наебочный. Сейчас я потрогаю, ты услышишь. Еще раз попробую. У меня нет, слушай, походу в настройках отключено отдельно. Я общую просто не укручиваю никогда. Поэтому я всегда слышу, когда кто-то трогает мои яйца. Блин, ну у меня шрапнели нет, я сейчас возьму на 3-м уровне. На 4-м. Я лох, я лох. Дерись. Прокаст, пошел! Нет, только не в меня. Не, ну ты чё? Ферик. Когда-то и меня вела дорога приключений. А потом отчим трахнул меня. Это было вчера, я не пойму. А давай смаканемся, типа, мы скибер. Че, ты готов ее чпокать? Не, Мирану не будем, давай не Мирану. Или ты хочешь прям Мирану? Она била. Прокаст пошел! Не, А ты, сука, ебем. Не, все, Всё. выключаем, ебем. Отмените, ебем, пожалуйста. Давай, подойди. А что случилось? Ой, не надо. Блин, как же я динаю крипов, господи, что происходит? Вообще жесткая. О! Темплар. Еби, я все равно выйду. А у нее руна щита еще какая-то. Ой-ой-ой, вот это вы выдаете базу, дорогие мои друзья. Подписчики. Сосать. Слышишь ты, медовый как демон, блядь. Ну-ка, в топ, нахуй. Помоги пацанам, блядь, разобраться. Блядь, а что у Медузы за талант такой?
ты на змейку? Почему она столько урона наносит? Что это за, блядь, скадресня вонючая, мать твою, ебалу, на имбире, нахуй. Да это без негатива было, ты чё, я вообще солнышко. Бля, как они меня хотят, ё-моё, блин. Давай вот тут поставлю вард, чтоб меня Мирана не ебала. Ну, убьем. Ты такой бездарный, господи, такое ты уебище, я не могу. Я бы с тобой поебался, если честно. Ой-ой-ой, деремся, ребята, деремся. Безусловно, деремся. Вот что я сейчас увидел. Кому это уже отдали, сейчас уже будет ночь. Шестнадцатый левел на Медузе, откуда, не знаю. Видимо, все-таки есть какая-то информация. Реально, блядь, там вард стоит или что? Ну, ладно, я верю. Не, нихуя. Да ну ёбан, блядь. Ребятки, ребятки, дайте не умереть. Баш, баш, пошел прокаст. Баш, баш работает, баш работает. Дотеры яйцами берутся. Я тебя бы вычеркнул из мида, я тебя бы вообще унизил, я вообще, я бы потом всем в школе рассказал об этом, бля. Бля, мне очень страшно, ребята, мне очень страшно, я маленький гномик. Сейчас башер, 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 прокаст, пошел на башер прокаст, башер, прокаст. Почему они ненавидят маленького гномика? Ну почему они ненавидят маленького гномика? Что такого плохого гномика сделал, блин? Прокаст пошел. Эмбер, ты красивое солнышко, я тебя люблю, Эмбер. К сожалению, башер на снайпере не работает, и это геймруин, и если ты собираешь башер на снайпера, то на тебя ложится проклятие танцующих индусов, они будут танцевать на твоих похоронах под уебищную музыку, пока ты не восстанешь из мертвых, чтобы собрать скалбашер, взять винтовку и расколотить им ебучку. Спасибо за просмотр.